Хороший, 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 хороший. Нету ничего. Хороший какой. Ой, чудо вообще. Ты откуда, парень? Ой, хороший. Кусь, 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 кусь. Кусь, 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 кусь. Пошлите вместе собирать грибы. Я трошки боюсь. Да чего ты, Юра? Я его боюсь. Чувак. Чувак. А, чувак? Вот это Белоруссия, ребята. Это Белоруссия. Вот это чувак. Это Беларусь, точнее. Кось, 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 кось. Юра, не бойся, ты его обижаешь вот тем, что ты боишься, честно тебе говорю. Не бойся. Кось, кось, говори. Кось, кось. Блядь, не нема что подать даже. Да пошли грибы собирать. Пускай с нами прогуляется. Закрываешь машину? Да, сейчас надо только взять все. Ой, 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 ой. Ой, красавчик. Ой, ой, ой. Есть что-нибудь с пайки осталось у тебя? Нет, смотри. Так он хороший, чего ты? Не бойся, Юра. Он кушать хочет. Ты бы ему что-нибудь на руку насыпал и дал бы ему. Нету спайки, ничего не осталось? Есть что, Юра? Нету. А, так что ты ему в дулю показываешь? Давай. Вы приехали за грибами, так приехали. Кому такое рассказать, не поверят, да? Не поверят. Скажут, вы, наверное, в зоопарк. Ой, смотри, рога какие. Ой, хороший какой. Ой, хороший. Кось, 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 кось. Ну что, пойдем? А то мы будем здесь долго, Юр. Чтоб поверили, что Леня гладит. Да это в Танчила переоделся. В шкуру.